Сердце Единобожием и, как мы сказали, связь с Всевышним Аллахом Субханаху Вата'аля. Это что касается Баракаллауфикум Ат-Тавассуля Шара'и. Дальше в книге говорится, попытки добиться расположения Аллаха с помощью средств, изобретёнными самими людьми, или же называется Ат-Тавассуль аль бидаи ат аль бидаи То есть тот Тавассуль, который является запрещенным. Смотрите внимательно книгу. Здесь имеется в виду использование некоторыми людьми таких средств, на которые нет указаний в Куране и Сунне Пророка Мухаммада, саллаху алейхи вассалям. Это значит вещь номер один. То есть тот, кто использует тот Тавасуль, на который нет указаний в Куране и сунне Пророка саллассалям. Что касается первых трех, то мы видели примеры или доводы из Курана и Сунны, так или не так. То есть Тавасуль через имена и атрибуты Аллаха дали видели, тавасуль через праведные дела дали видели, тавасуль через праведного человека дали видели, что касается тавасуля аль-бидаи, то есть запрещенный тавасуль, то это тот тавасуль или тот вид тавасуля, на, которого нет, на который нет указаний ни в Куране, ни в Суне, ни пророка, саллаллаху алейхисалям. Примером чему является неозаконенное шариатом обращение, у вас написано в книге следующие слова к покойным или к тому положению, которое они занимали при жизни. Это грубая ошибка от переводчика. На самом деле, Баракулуфикум, должно быть написано, должны быть написаны следующие слова. Примером чего является незаконное, неузаконенное шари шариатом обращение через покойных. Исправьте себе. Через покойных. Или же через того положения, которое они занимали при жизни. Какая разница «баракалуфикум» между словами «к покойным» или же «через покойным»? Если мы оставим «баракалуфикум» «к покойным», то это не называется «тавасуль», это называется «айбада», потому что обращение «к покойнику», «дуа» к покойнику «айбада» никак не получается «тавасуль», так или не так. Поэтому, видите, до чего важно «баракалуфикум» знать шариатский термин. То, что тавассуль, мы говорим, что я тавассалюби. Я тавассалюби. А когда ты говоришь, что еще я иля и би, это две разные вещи. Иля, это у тебя конечная цель, а би, это то, через что. И поэтому вот тут у нас попадает, то есть два вида, две категории людей, грубую ошибку, переводя книги по акриде. Первая группа, или первая категория, это те братья, которые, желая добра, переводят книги, однако у них нету шариатской основы. То есть никогда не изучали шариатской терминологии. Что касается второй группы людей, то это сейчас очень распространилось, и многие братья по своему невежеству радуются этому, хоть на самом деле надо плакать этому. А то, что в наше время, мы знаем, в России очень много братьев и сестер, то есть мусульман, которые говорят на английском языке. И то, что огромное количество арабских книг переведено на английский язык. Сейчас огромное количество братьев и сестер которые говорят на английском языке, взяли эти книги, то есть нашли их в интернете или же в магазинах, или где-то и начали переводить их на русский язык и распространять как исламскую литературу. И еще, субханалла, мало этого увидел, они не знают, кто является переводчиком, так или не так. Тот человек, который переводил на английский язык. Вдруг он из тех, то есть как наше положение, человек не знает шариатской терминологии, а переводит, исходя из своего арабского языка, так или не так. Вторая вещь, даже, даже, если же тот англичанин, который переводил на английский язык, знает шариатскую науку, так ты, когда переводишь с английского на русский, ты учитываешь терминологию или нет? Не учитываешь. И еще хуже, я вам сейчас скажу, есть положение. То, что многие из вас знаете, сейчас есть программа, то есть переводчик. Берешь, допустим, русский текст, вставляешь программу, у тебя автоматически переводят на английский язык. И берут шариатские тексты, вставляют в этот переводчик, он тебе компьютер, машина переводит, Маша Аллах, и потом говорят, смотрите, мы какие хорошие, сколько мы исламу делаем пользы. А эти люди нас, Аллах, кроме вреда ничего не делают. И поэтому, если кто-то из братьев заходил на сайты Джамата Такфир или на сайты Хавариджи, в основном, в основном 99%, я говорю про русскоязычные сайты, 99%, если не все 100%, книги, переведенные с английского языка Баракулауфику. Вернемся к теме, поэтому здесь грубая ошибка. То есть брат допустил грубую ошибку, переведя к покойным. Нет, правильно сказать, через покойных или через то положение, которое они занимали при жизни. Именно поэтому после смерти пророка Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, его сподвижники перестали обращаться через него с просьбами. Исправьте к нему. Через него с просьбами. Потому что если мы оставим Баракулуфи к нему, как будто бы получается, что сподвижники делали дуа при жизни Пророкам так же? А это же неправильно. Сразу сподвижники. Но смотрите предложение, еще раз прочитаем. Именно поэтому после смерти посланника Аллаха его сподвижники перестали обращаться к нему, делать дуа к нему. То есть обращаться к нему с просьбами. Получается, до смерти они делали ему два. они ему дуа не делали, поэтому говорим через него. Однако сподвижники действительно через него. Обращались к кому? К Аллаху, как мы это видели, из третьего вида от Таласуля Шараи. Поэтому исправьте это предложение, напишите именно поэтому, после смерти посланника Аллаха, его сподвижники перестали обращаться через него с просьбами. А Умар ибн Хаттаб, да будет довольным Аллах, попросил о том, что ему было нужно через, добавьте тоже через дядю пророка Аббаса, да будет доволен им Аллах, и это указывает на то, что если бы они просили чего-нибудь у Аллаха через место ради, напишите через сан пророка, через сан пророка, сан имеется в виду положение пророка саллаллаху алейхиссалям, то не стали бы обращаться к Аббасу, поскольку сан, или же положение посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, выше сана Аббаса, то есть выше положение Аббаса, и таким он станет навсегда. И поэтому не следует просящему о чем-либо говорить, «О Аллах, прошу тебя об этом ради такого-то такого». То есть это звучит по-арабски так, и очень сейчас много расписано, как рассказывают об этом брате, даже и присутствующие здесь мне об этом рассказывали, что те братья, которые учились в Сирии или же в Турции, Йому Джума, если делать ход, он говорит, Аллаху Мас Алюка бин Наби. Аллаумас алюка биджахи нави. Аллаумас алюка биджахи фулян. Джахими ицудусан положение. Вот это вас Является бида амункара. Чему есть две причины? То есть почему это запрет нам сказать, что это является бида амункара? То есть когда просят, прошу тебя об этом ради такого-то. Ради такого-то. То есть обращается к Аллаху, поняли? да? Есть две причины. Первая, когда он говорит, аллаумас алюка бин нави. То есть, о Аллах, прошу тебя ради пророка, или прошу тебя ради положения пророка, или ради положения такого-то и такого, это равносильно клятве, когда клянутся не Аллахом, что является недоступным или же запретным. Второе. Подобные просьбы, то есть тот человек, который так обращается к Всевышнему Аллаху, Аллаху Масалю бин Наби, Наби, то есть, о Аллах, прошу тебя об этом ради пророка, или ради Исана пророка. Подобные просьбы указывают на то, что просящий считает, что некто может иметь какие-то права на Аллаха. То есть как-то влияет на Аллаха, Субхану Атали. Но это не так. Ибо все, что делает Аллах для рабов, является ничем иным, как его милость. То есть как в наше время. Барак луфикум валиллахи масаля Кто-то приходит и говорит, например, к некому царю или же президенту и министру, если, говорит, я приду к нему и попрошу у него, тогда он мне не ответит, то есть на мою просьбу. И он узнает, что у президента есть, например, близкий друг, которого, например, общий их знакомый. И он приходит и говорит, допустим, этого друга зовут Мухаммад. И говорит, что мой друг Мухаммад отправил меня к тебе. И сказал, что ты мне можешь помочь в этом деле. То есть тот человек, когда слышит имя Мухаммада, скажет, если я откажу, потом это скажет на Мухаммаду, у меня испортится отношения. И поэтому, как бы боясь этого, что не испортится отношения с Мухаммадом, потому что Мухаммад же его послал, он через Мухаммада некого обращается, или Абдулу, или Ибрагима, как хотите называть. И поэтому это заставляет его ответить на просьбу этого человека. То есть, видите, и поэтому эти люди, зубилля, которые обращаются к Всевышнему Аллаху Субхану Алталю, через кого-то или чье то положение, как будто бы обязывают Всевышнего Аллаха Субхану Алталю, как будто бы кто-то может повлиять на Аллаха Субхану Алталю. А это валия зубилля, они этим самым сравнивают Аллаха Субхану Алталю с жалкими созданиями.